12 марта 2021 год. Шлагбаум. Технологическая дорога. Урдама, Мадмас. Опять перекрыт. «12 марта 2021 год. Пост Костер. Памятный знак Спилин. Склад разрушен. Генераторная разрушена. Пост Костер полностью разобран. Стекла у рам выбиты. Дровяник разрушен. Дрова там еще есть. Еще рамы. Все разбиты. Стекла разбиты. Пропилили. Пол склада пропилен. Это склад. На этом углу было. Да, она вот здесь и висела. Сейчас, наверное, спилен. Вон спилен. Я вижу. Вот он, елки. Вон он. Видите? Вот он. Вот одна спилена, это раньше спилена. Нет, это раньше спилена. Спилена юлька.